Покалінні Градка, моя фамілія по моєму родаві, маца й бік і моє помі... помі... помешкання, де я народилась, стояла на кущівці, там де були каза. Між собою і мій дід, і моя бабуся, які Про... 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 пробачте, я вас не перебивала, пробачте, а ви можете затулити вуха і мене не слухати. Тому я зараз не хочу казати, яку нам потрібно з вами вибрати назву для свого міста, хоча я маю. На, на, на этот счет имею свое мнение, я уже перейду на другой язык, чтобы все понимали, что я им тоже владею. Но, что мы должны сказать? Первое, сегодня собрался митинг возмущенных горожан, которые вчерашним поведением человека, который называется головой Верховной Рады, то есть Самая высокая должность в депутатском корпусе в нашей стране, он поступил из-под тишка непорядочно. Помните, в 41-м тоже на нашу страну из-под тяжка непорядочно напали. Так нельзя. Это надо было выставить на обсуждение. А самое главное, чего мы требовали всегда. Он вот стоит. Господин Козум. Господин Козум. Господин Козуб, вы же не скажете, что я Товарищ, всегда говорила на